Останнім часом всі російські пропаганд-канали просто розразилися цілою масою відео про те, що в Суджанському районі в Курської області українські Збройні Сили творили безчинство. Давайте розберемося, як це сталося і чому це стало можливим саме зараз. Героєм сьогоднішнього ролику став такий собі місцевий волоцюга. Давайте з ним познайомимося. я не, не, солдат, я простой сторожем, да, обыкновенным работал. А где ну, работали? рассказывал. А где работали? Сторожем вот охранял. А, такой тут уже знаете, дошел. Да Конечно, да я же что то А я так, обыкновенный похрас, никогда не был, не ментов, я ментов вообще презираю, Ранее сидели? Никогда. А а что? алкоголизм попадал. А ментов что презираете? То и то твари, то и то... Зачинку меня брали в основном. За пьяную лавку. А п'янікак нажусь. Штрафи, шрафи, штрафи. На чим взагалі? З журналістом. Поліцейський? Ну не знаю. Ну я как-то їх не любив. Я какую-то бребродяга по житті. Брадяга. Чесне слово, я всю жизнь. бродяга. Кожен росіянин, який повертається під плив кремлівської влади, перебувається прямо на ходу. Я б собачка обнімали прямо як своїх мара, ребята, очень сильно ждали. Зараз сейчас можна сейчас можно дать волі емоцій. Всі вот эти, вот эти залітні, вот эти, как говорится, вот эти всі найомники да поляки. Помню, меня как сейчас, прямо в голову дав, прям періодик кров'ю залився. Понюхали, горечко, мол, о -о -о. ну Такі злые, Ну, женщині как-то менше тривали, а більше на мужиках отрывались, коли матіли нас. Для чого це робиться? Для того, щоб хоч якось приховати. І вбивства мирних громадян, які здійснила кремлівська влада на території Курської області. Мова сьогодні йде про 300 врятованих курян, а де решта було понад 2000. І зараз російська пропаганда з усіх прасок буде розповідати про те, що решту людей українські збройні сили закатували, розстріляли, просто знищили. А тут як та поїдемо на велику. Помнишь, ездили в магазин, вот а что-то хлеб искать себе, что-то какую-то крупу. Слава Украине. Куда, куда мне деваться? А пристрелить. <как> Полностью вооруженный, до зубов. Нахуй. Куда от него? У меня даже не ни черта отбиться чем. Мы выкручивались мы как могли. А у вас хлеба не Хлебушка не будет? Нет, как... нет. Хоть батон какой нибудь Нет. В интернат зайдите. сейчас да я прошу вам заскочу туда. Прошу, ребят, хлебушка. Так вы сегодня, я смотрю, где-то выпивали уже. Да выпивал, потому что блядь, у меня кот помер. Хороший мой друг был. Я его блядь, с мальца вырастил. Так прямо, блядь, пацаны, плакать хочется. Мне человека блядь, не жалко. Как этого кота. Вот такие дела, пацаны. Хлопцы. Так а водку где берете? В магазинах продают? Как в магазины все выпили. В хатах. В хатах есть водка. И дохуя. И коньяки там блядь, жируют. Блядь, такие есть, такие тузы, которые при деньгах жили. А я босота, я не читал, я всю жизнь блядь, прожил. Вот он, этот зарабатывал на стройке где-то, там, там, где-нибудь кусок рву. Вот так и жил, как собака, блядь. Так что, хлопцам, такая моя сука, судьба, хуйня. Ну и то выкручиваюсь, как могу. Правильно, выкручиваться надо. Ну надо, хлопцы, надо. А как же, Сдохнет. не хочется никому, блядь, твою мать. Это еще харю, как могу, ебать, хаты, подвалы, где-то что-то поражать еще. Хорошие мы ребята, пацаны. Ну почему такое это хоть -то война? Люди жили дружно, все. все а у вас дружнее, война мельче, давно? Да. А у вас война давно идет? Давно. Ну давно это сколько? Да я его знаю. Ну до, до, х**. ну, до хуй, в вашем понимании сколько? Да хуй, может восемь. А? Лет пять. Ты сказал, бой. Он больше. же этот козел развел, ну, ну в чужой чужое государство, в Украину. Зачем полез? И вот тебе получил, пиздец. Блядь. Блядь, все разъебали. Это ты, чума, блядь. и сделал горе блядь, людям. Слышишь меня? Послушай меня внимательно. Я тебя сейчас поясню. Я, короче, пошел когда-то. Хотел попытаться уйти. Суд же через Матыновку. Там тоже хлопцы хохлы. Украинцы. Я блядь, опять домой. Вы, если туда пойдете, вас... На поставить и даже эти ебаные русские и мы нахуй как грели как лоси за домой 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 вот так бардан бывало ну, бывало так и ушли такие пацаны тоже украинцы вот такие из деревен ну, четкие ребята были бы Ладно, поеду я как домой, пацаны. Давайте, удачи. Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные. в интернат зайди, хлеба возьмите себе. Хлеба со Джек, пошли. Ребят, от всей души. И вам от всей души. Спасибо. Да в новой полиции не да, в Ненавижу, блядь. Этих всех этих пидорасов, блядь. просто мы деревенские. Пацанки. Простой, братя. Давай, братуха, ді, з Богом. Для всіх, хто дивиться російські пропаганд-канали, хочу зазначити: розумного доля веде, а дурного волоча.